Добрый день. Посудомойка Electrolux. При открывании стала скрипеть дверца. Скрип устранили, но было принято решение смазать с другой стороны в целях профилактики. Так, для этого нужно извлечь посудомоечную машину, снять крышку, и затем нам нужно снять вот эту вот боковую панель. Для этого нам нужно открутить все болты по периметру, которую эта панель удерживается. Болты находятся здесь, с задней стороны 3, 1, 2, и там вот снизу 3. С передней панели находятся также 2 болта, и изнутри находятся 3 болта. Мы их и откручиваем. Три болта изнутри готовы. Дверцу закрываем и демонтируем с передней. Готово. Верхний болтик. С задней стороны. Демонтируем боковую крышку. Опля. Готово. И вот они, наш виновники скрипа. Для этого мы их смажем или силиконовой смазкой, ну, ввиду ее отсутствия, смажем машинным маслом. Разрабатываем.
Тут еще в это положение смажу. Вот и все. Далее собираем все в обратной последовательности. Все. За качество видеосъемки заранее прошу прощения. Снимали на тапок жены. До свидания.